Готовим наивкуснейший сырный суп с фрикадельками всего лишь за 30 минут. Для фрикадельки я беру куриный фарш, добавляю туда чеснок, лук, немножко муки и специй. Формируем шарики и убираем в морозилку. Постепенно иду к своей цели в 1000 подписчиков. Не забудь подписаться и ты, ведь у меня каждый день выходят новые классные рецепты. В воду я добавила лаврушку и перец горошком. Высыпаем картофель и добавляем 1 кубик куриного бульона. Натираем морковь и обжариваем на растительном масле. В картофель добавляем наши фрикадельки. За 5 минут до готовности добавляем морковь, немножко вермишели и 3 ложки плавленного сыра. Сырочек не жалеем. За кадром я добавила еще побольше. И добавляем нашу зелень. У меня сегодня укропчик. Вот такой вот вкусный наваристый супчик получается. Всем приятного аппетита!